Ой, сейчас обсуждают этих Кокорина и как он, Мамаев и избиение там. Они уже за собой В общем, протянули, у них уже настолько накопилось. Вопрос состоит по радио в том, насколько их сильно нужно наказывать и как наказывать. Вот я бы посадил. Хотя бы на год, на два сразу бы отрезвели. Потому что там они могли бы, может, даже на УДО. Но сам факт, чтобы хотя бы они год просидели, действительно спустились с небес на землю, и в спорте бы их вообще ограничил, чтобы там преподавать не могли, допустим. Какой они могут пример принести, если они так себя ведут? Как они могут воспитать детей или оттренировать? Папаня, ну вот то-то, то мама. Так, я должен крестному кое-что занести, поэтому мы сегодня опять путешествуем. Сегодня темнее. Вот сейчас, кстати, покажу, как Максо дистанционно открывает дверь. Да открывай давай. Добрый вечер. О, братан! Надо чаще встречаться, да? Че, как тебе дела? Давай по-быстренькому поговорим, и побежим. Да, нормально, все хорошо. Пью пиво. Отлично. Прихорошился такой. Пью. Папаня. Съездили сейчас домой к маме. Вот, надо было, не стал снимать. Сейчас простояли в пробках. Матвей, в машине проспал до 8, где-то до начала 9. Не знаю, как сейчас он захочет спать, не захочет, может в 10 придется укладывать. Вот почему я остужаю в ванной смесь, потому что иногда приходится делать несколько вещей одновременно. Плюс у нас посуду моет Саша, это ее домашняя обязанность, поэтому раковина на кухне иногда полная. Принципиально жду, когда она придет, допустим, со школы и помоет. Вот, а чашку вот так поставить, чтобы остужать, я вот так вот приспособил. Ну, сейчас стараюсь с ним где-то минут 20 точно быть в ванной. Анька раньше вытаскивает, конечно. Вот. Я считаю, что надо подольше в ванной. И чем дольше в ванне горячей он просидит, тем его наверное, быстрее смарит. Я так считаю. Тем более, он не ревет, ничего. Единственное, что ноги затекают на корточках сидеть. Мылом вот таким, кстати, моем, обычным, из ленты. 0+ написано. Для детей до 3 лет. И вот он 3-й день уже, вот он пристал к этой боковине. Все, ее пытается как-то что-то ее зацепить, не знаю. Я его вот так приподнимаю, чтобы он как бы сидел. Он сам не сидит, конечно, но вот если его так держать, потому что он сам уже пытается, вот если его положить, вот он прям, вот он ноги поджимает, пресс поджимает, вот он пресс поджимает, ноги поджимает, хочет сесть. Вот что-то он к этим вот боковинам пристал. Уже 3-й день. Вот что-то от них хочет. Что ты от них хочешь-то?
Надеюсь, я камеру не испортил. Потому что такой бокс тоже старый. Куда-то побежал. Никто ничего не помогал. Вот это очень важный вопрос. Поэтому, как только увидите, Не знаю, может жевать. Может, тебе накапать все-таки? Папаня! Так, что ты сопливишь? Сейчас ты не выпишешь нифига. Будешь еще неделю сидеть. Как идем Я не выписывать. бацилла. А кто? Это твоя дочка. Ну, Сашенька. ты моя дочка, Сашенька Бацилла. Пятнадцатый? Нет. 15. На 8:20 вот женщина. А мы на 8:12. Лететь. А там они уже вызвали? Там, Нет? там занято. Детская, да? Ну, мы пошли туда. Тук-тук. Здравствуйте. Можно? Да. Мы под Жучковой сегодня, да. Что-то сделали прививку в школе, и неделю у нее кашель. Это, нормальная реакция. Вот, мы просто думали сначала, что она болеет, она просидела, попила сиропы, но не проходит, и как бы в школу надо идти. Ну. А то он там пропускает это. Ага, спасибо большое, хорошего дня вам. До свидания. Все? Давай побежали, может прям успеешь, на 5 минут опоздаешь всего и все. Не, я побежать не смогу, особенно с портфелем. Конечно, иди пока одевайся. Я знаю, как отсюда побыстрее выйти, прям ближе к школе. Так. Пойдем, я тебе покажу. Я отсюда сама шла, короткую дорогу запомнила. Пап, а можно я на сдачу от обеда куплю себе воды, а то я не зевал. Конечно. Все, давай.